Всем привет, вы на канале TikTok. Сегодня мы распаковываем слайм. У меня такого никогда не было. Это мне подарил мой крестный. И мы сейчас его будем распаковывать. Он открывается. Кажется. Вау! Класс! Смотрите, какие тут баночки. Тут и розовенькая, и фиолетовенькая, и зелененькая, и еще одна голубенькая. И еще тут мягкий пластилин. Нет, какие-то порошочки и блесточки, короче. Ну, еще и желтенькая баночка. Очень интересно. Класс! Капец, классненько. Сейчас мы это откроем. Вот. Смотрите, какие тут порошочки. Я видела на видео, что даже один какой-то переливается прям порошочек. Вот всякие добавки. Даже сердечки, смотрите. Вот обычные блесточки. Тут прям камешки. Вот. Тут еще какой-то такие. Короче, я не знаю, что сказать, потому что все круто как-то. Я даже не знаю, что. Тут еще инструкция есть. Сейчас мы прочитаем и все поймем. Я все почти уже знаю, но все-таки надо посмотреть. Я даже сейчас хочу сделать какой-то лизун, попробовать. Только для начала мне надо выбрать цвет. Какой он будет? Голубенький, синенький, то есть еще какой-то голубенький. Он даже чуть-чуть переливается. И фиолетовый, вот такой вот, розовенький такой или желтенький. Я сейчас подумаю и выберу какой-то... Какой же мне все-таки выберу? Я думаю, голубенький. Я буду голубенький. Мы сейчас его откроем. Где он открывается? Вот тут, по-моему. Я боюсь. О, вот. Так, сейчас я боюсь, чтобы он не высыпался. Вот, все. Сейчас я открою баночку. Она внутри такая розовая. Класс. Сейчас мы высыпем порошочек. Еще надо отрезать. Вау! Тут еще на упаковке было какой-то такой радужный. Ну, это, наверное, если смешать с вами. Но я не буду смешивать. Я сейчас высыпу и покажу вам. Я уже почти все высыпала. Тут осталось еще капелек. Вот. Все. А как вы думаете, какие мне блесточки добавить? Вот. Есть сердечки, такие вот кубики, тоже классненькие. Звездочки серебряные, просто золотые или розовенькие. Мне хочется, вот, я не знаю, тут все такие классненькие, мне, наверное, кубики захочется. Как вы думаете, что мне первое добавить? Блесточки или водичку? Я, наверное, добавлю первые блесточки. Но я не все добавлю, потому что, чтобы не переборщить.
Все, достаточно. Мне не нужен, чтобы из слайма высыпались какие-то блесточки. А вот это закреплю скрепкой. У меня там есть скрепки. Да, точно хватит. И теперь налью воду. Фу. Ой, все пролилось. Вау! Я налила водичку. Смотрите, как он смотрится красивенько. Тут вверху еще такие блесточки. Сейчас закроем. Кстати, тут 100%. Вот. Сейчас закроем крышечку и помешаем. Ну, ждем 5 секунд. Надо открыть крышку. Да? Да. Не секунд, а минут. Я к вам вернусь через 5 минут. Сейчас мы его потрогаем. Он какой-то такой слизкий чуть-чуть. Ну, вверху он классненький такой. Сейчас мы его потрогаем. Вау. Он чуть-чуть липенький. Чуть-чуть липкий. Липкий чуть-чуть. Как бы сказать, чуть-чуть. Ну, короче, может, перемешать надо. Комочков нету. Может, надо просто перемешать? На инструкции писали, что липкость уйдет, наверное. Когда перемешают. Еще такой звук какой-то. А, да, тут есть комочки чуть-чуть, когда я растягиваю. Он уже перестает липнуть. Вот его уже катать, вон он. Не совсем так. Вау! Тут реально есть комочки. Ну, я вам скажу, играть можно. Там внутри он такой какой-то, не знаю, прям, вот, я не знаю, как ощущение назвать, когда я с ним играю. Просто вау. Вот, видите, комочек. Вот комочек. Ну, ничего страшного. Тут со временем оно идет. На этом все. Подписывайтесь на меня и на Киру. Кира Kids 8T. У нее так канал называется. Ставьте лайк, подписывайтесь на меня. И всем пока-пока.